Заскучал я, брат, по другу, по товарищу, по беседе теплой взгляду, по Михалычу. Уж давненько знаешь, у него я не был. Поеду точно, все решил, поеду. Рвану к нему дорогою на Выборг, в деревню Правдино свой сделал выбор. Все будет в этом Правдино по правде, без фальши по-простому на веранде. А прежде я письмо ему отправлю, голубем пошлю, ой, позабавлю. Порадуется пусть ближайшей встрече, еще я пару строк ему замечу. Об угощении не тревожься, не хлопочи, пришлю я браги пенной до медов стоялых, разносолов свежей рыбки, куличи. Ты только баньку подготовь, да веник пряный. И вот пошло оно, пошло, идет по телу, по нутрам. Ой, да веник хорошо, разреши подам. Ох, забористый порог, сбречь десяточку сажу. Эх, Михалыч, старичок, чую, развяжу. Ты прости меня, родной, за гордыню, за донос. Встали крылья за спиной, да неведомый повез. А мне бы чаще в твою сеть ходить. Стал, наверное, бы вольней, а мне б с тобою чаще говорить. Стал, наверное, бы добрей. К этой встрече я, Михалыч, карабкался. Мне давно бы подлечиться, прокапаться. Ох, делов на кошелях.